Сейчас, погоди, не матерись. Ребята, всем привет. Вот у нас новая работа нарисовалась. Макс сидит, собирает, колдует над подшипником китайским. Вот, набили мы его в этот раз уже LMX-овской смазкой. Вот. Не знаю, как бы. Ну, в общем, у нас проблема такая, что сегодня на эвакуаторе привезли нам шаттла. Вот такого вот. Шаттла привезли. Машина не едет. В бачке актуаторов жидкости нету. Вот. Как бы человек дал согласие на установку китайского подшипника. Был предупрежден о том, что это танцы с бубном и может откалиброваться, может не откалиброваться. По цене сориентировали. Вот, в общем-то. Проблема такая, что будем менять здесь сцепление, ставить китайский выжимной. Сегодня мы его, наверное, разберем, завтра соберем. Такие вот дела, смотрите. Ставьте лайки. Фар, по-моему. Короче, вот разбираем шаттла. Выяснили, что тут у нас оторванный датчик положения угла кузова, по-моему, это. По-моему, еще сальник привода. Чё? Тек, что ли, бля? Тёк, да? Да, что-то, по-моему, он мокрый, нахуй, весь. Ну, короче, пиздос. А вот это что она? Просто отсюда, что ли, слетела? Она просто так было. А, шаровая слетела. Ну. Ну. Она вот тут должна быть, на Ну, шарике. это уже, нахуй, не наша проблема. Так, ну все понятно. Ну, вот такие вот дела. Разбираем потихонечку машину. Здесь тоже все сняли. Так, ребята, с каждым днем у нас все больше и больше сюрпризов. Короче, Макс начал сливать с этого шаттла масло с коробочки. И выяснилось, что масла-то в нем ни черта-то и нету. Это что, все, что с него слилось, что ли? Да. Вот это вот все, Да. что было в коробке. И Макс обратил внимание, что выдавило, скорее всего, там у нас подсальника, да? Да. Который идет через гранату, да? Да. Привод. Привод. Через привод, короче, бежало масло. Короче, Привод мокрый. в этой коробке не было ни масла, ни жидкости в актуаторах, ничего не было. Только в одном бачке была жидкость в актуаторе. В общем-то, вердикт такой, что еще неизвестно, что нас эта коробка покажет, да? Будет ли она вообще работать или не будет. Вот. Поэтому тут возможно, что дело даже не просто в дисках сцепления, но и... Опилка есть? Да, там пиздец. Какой-то песок. Песок. Да, вот песок на фильтре. Это же он не валялся, это ты прям достал все. Да, конечно, в коробочку. И все, да? Да, жесть, конечно. Тазик. Ну не знаю, что будет. Дросселька тоже грязная на нем. В принципе, как бы тачка вообще, как бы, можно сказать, что пострадала. Такие вот дела, ребята. Ну что делать-то? Сейчас снимем коробку, а там видно будет, да? Что у нас дальше? Если диски у нас мертвые, то, скорее всего, это будет контрактная коробка. Мы откажемся от ремонта именно сцепления. Будем клиенту говорить, что нам нужна коробка. Вот такие дела. Если коробка, если более-менее сцепление живое, то можно, да, попробовать, в принципе, коробку. Но опять же надо сальник поменять. Сальник поменять. Да. Ну вот как-то так. Там текло все. Да? Посмотри. Ну да, все жидкость с него. Ну понятное дело, что он бежал. Втулка-то сплавилась, смотри. Втулка сплавилась. Да. Вот она, втулочка. Вообще не крутится, нахуй. Ага. О, не шевелится. Ага. Здесь вообще подшипников половину, походу, нету. Они где-то... А, вон они хотят вывалиться. Повылетали, Может, да? они где-то там еще есть, кстати. Кстати, спокойно. может быть, ага. Здесь вот холостой ход. Ну, как будто без ничего. Что по корзине? Вроде целая. Ну, сцепление, да. Ну, конечно, изношенное. Не, ну это не сильно. Но вроде. я думаю, походит. Я думаю, тоже. Диск-то, в принципе, Просто целый. вот с балансировкой, с калибровкой может не откалиброваться. Ну, износ у него хороший. Думаешь? Ну вот принеси ту корзину
Сколько у нее износ-то? Не такой уж и хороший, мне кажется. А! Он тот диск, да, братан? Второй который. Первый-то еще ничего, вот этот. А вот там, который болтается внутри, он-то это, очень сильно изношенный. Ну, в принципе, да. Смотри, вон, посмотри, иди сюда. Вон, видишь? Второй? Вон, ты посмотри, что там творится. Он уже намного меньше по диаметру. Ну, по Не, толщине. у него вон оно сцепление, вон оно. Но, ну, да вот, вот, видишь, болтается Но. диск. Вон, смотри, насколько он. Ну, миллиметра 3 есть, наверное, 4. Ну, в принципе, здесь вот, ну, это А тут а чё? потолще. Это- Куда потолще. Этот толще намного, ну. Намного толще. Видишь, у него вот эти вот, Да. как бы, подушечки его. Ну, это у нас от Везеля, по-моему, да. Ладно, убирай пока. Ну, я думаю, еще походит, наверное. Должна, по идее. Можно эту спокойно еще применить. Побуксовала чуть-чуть Смотри, она. маркировка верхняя. Одинаковая, прикинь. Ну, а что нет-то? L. Ну-ну. 22, 11. Такое же все одинаково. Ну вот он, подшипник, оригинал. Это у нас оригинал. Сейчас вот эту пластик, вот эту будем все переставлять на китайца. Ну, в принципе, все вот такой вот вердикт. Короче, нам нужны сальники на коробку. Сальники на коробке надо менять. Вот этот сальник у нас бежит. Вот он. И два сальника сбоку тоже бегут. Именно на гранаты, которые идут сальники вот сюда вот. Кто вам сальник менял, По уровню кузова он должен кто-то быть. неправильно это сделал. Почему? Потому что вот даже смотреть, у него вот это вот слишком глубоко войдено. Да. Она вот получается сальник должен еще сюда быть выдвинутый. А вот здесь, вот вторая сторона, нормально. Это уже родная. Она чисто вот на посадочное место садится Посадочное место. и все. Вот она. В упор. А здесь она с этой стороны Заглублена. передавленный. Вот это причина того, что вы ездили в коробке без масла. И еще неизвестно, Запах у него хуярит какой-то. и еще неизвестно, что с этой коробкой, слышишь? Возможно, она может не будет работать. Если она без масла ездила столько, сколько времени она ездила, непонятно. Ребята, война с шаттлом продолжается. С коробочкой. В общем, выясняются новые факты. Выяснилось что девушка ездила на этой коробке с весны буквально без масла. Почему? Потому что весной ей поменяли вот этот сальник на привод, который идет. С этой стороны правый сальник, он нормальный. Вот он заподлицо у него есть. Вот резиночка. И он не бежал. А вот с этой стороны сальник, когда гранату меняли, его тупо вдавили туда вовнутрь. Его передавили, получается. Его еще и криво поставили. Слушай, я смотрю, он вообще криво стоит. Да. И он просто тупо бежал. С коробки вышло все масло. Там его примерно 2 литра ДВшки. Потом они в Японец заехали, масло поменяли в июле месяце. Ну и как бы еще маленько продолжили срок службы коробки, да. Но сейчас мы коробку эту больше ставить не будем, скорее всего. Почему? Потому что, ну, я думаю, что если она ездила с весны до сегодняшнего момента, сегодня у нас что? Декабрь уже почти. Ну, ноябрь, октябрь. Мы, короче, много. Почему? Нет, не октябрь. Я уже запутался, ну. Уже сбился с этих дней. Октябрь. Ну вот, короче, вот в октябре, да, вот у нас до октября эта коробка буквально ездила тупо. С этой работы в натуре уже голова уже не работает. Короче, в общем, вердикт такой, что мы не будем сюда не втыкать ни китайское сцепление, ничего. Я думаю, мы сейчас хозяевам просто скажем, чтобы покупали новую коробку в сборе со сцеплением, с оригинальным. Если придет оригинальное сцепление, мы его обслужим. Просто подшипник
смажем заново, поставим коробку в сборе на этого шаттла, и он у нас поедет. Вопрос, когда он у нас поедет, так как у нас сейчас дорога закрывается, и когда эта коробка придет, тоже непонятно. И как вообще мы ее купим сейчас во Владивостоке или где. Короче, надо ее искать и ставить коробку. Это очень дорого. Но если бы этот автомобиль заехал к нам хотя бы, да, летом, Ну, или он ездил бы хотя бы с маслом, приехал бы сейчас, там было масло ну, в коробке, мы бы тогда поставили китайский подшипник и не парились бы, правильно? да. То есть у нас бы, наверное, все заработало и все было бы нормально. Но Они, конечно, его не видели. рисковать мы с этой коробкой вообще не будем. Почему? Потому что, ну его нафиг. Мы сейчас поставим сцепление. Вот. Поставить его не так просто. Это день работы. Снять, поставить коробку. И просто потом вся работа на смарку. И человек отдаст бабки, да? Грубо говоря, сейчас вот эти даже. Да. Ну, они немалые деньги. И просто потом эта коробка ездить не будет. Шаттл к нам приедет через буквально месяц или там неделю. Сколько он отъездит на ней, непонятно. И скажут нам, что ребята, вы что-то сделали неправильно. Правильно? Мгм. А нам это совсем не надо. Поэтому как бы будем сейчас намазывать на коробку. И до свидания. Такие вот дела, ребята. Подписывайтесь на канал. Бывают вот такие исходы. Думали, что будет все легко, а на самом деле, когда масло, пробку открутил Максим, а масла-то нет. И факт, 100 грамм там не было. и выяснилось вот такие факты, что ездит она на масле уже с весны. Без масла с весны месяц. С весны, ё-моё. Это же вообще жизнь. Офигенная механика. Роботизированная механика ездит с весны без масла. Вот так. Это пришел подшипник у нас. Ой, подшипник говорю. Пришла коробка контрактная у нас на шаттла. Будем втыкать. Вот такая вот карабас. Сам карабас вроде ничего. Ну, контракт. Все сальнички на месте. Ничего нигде не бежало, походу, да? Не, ничего не. Все нормально. И эту крышку снял я. Здесь тоже сальничек вот на месте. Все хорошо. Да, как положено. Ага. Ну, отсюда как бы текло, потому что открытые же они. Ага. И эту крышку снял. Понятно. Вот он, подшипник. Сейчас мы будем с Максом его выбивать. Подшипник будем обслуживать, потому что он шумит. Шум есть. Поэтому надо его... Ну, короче, он сухой. Надо набивать его смазкой нормальной. Проверим его на герметичность, да? Тоже сразу. Подключим к актуаторам трубки. Ну, мы, короче, шприц подключать приноровились вот сюда. К актуаторам. И даем давление, проверяем, бежит у нас подшипник или нет. Ну, где-нибудь подсыкивает, нет. Если уходит жидкость тормозная со шприца под давлением, значит бежит. Ну, как бы вот так научились проверять. А так оригинальный, да, вот смотри, QR-код есть. Вот это вот говорит о том, что этот подшипник оригинальный. Ну и планка, вот все. Штуцера, все то же самое. Короче, что, сцепление нормальное? Сцепление хорошее, кстати. Да? Да. По сравнению, как вот, например, у нас. Смотри, она какое О, толстое. толстая, да. Вот это хорошее сцепление. И то тоже Ну, сцепление. она, походу, не бегала толком даже. И то тоже неплохое, посмотри. Ну, Вон. да, Тоже видно. толстое, бля. Видно. Ну-ка, пацанам покажу. Смотри. Подписчикам. Ну да, базар ноль. Ну все тогда, что? Сейчас обслужим, втыкаем, все будет ништяк. Ну давай. Будем выбивать его сейчас отсюда. Короче, выбиваем сцепление. Так вот. Его надо резко бить. И правильно. И правильно, да. По трубке главное. Не попасть. Еще сколько, вон, смотри, сколько пыли с него летит. Ты еще не Но. всю ее даже в этого. Ну, вроде идет, да, потихо? Да, потихонечку вроде. Идет. Идет, да? Вот по люку, короче, не записал я момент. Там, смотри-ка, он уже начал, блядь. Смотри-ка, гореть начал. Он гореть Плавится, начал. нахуй. Да. Ну, смотри.
Вот егошнее получается состояние. Мгм. Ну он, да, он это, нагревался. Нагревался. Видно, что он грелся. Да. Ну, в принципе, как бы Ну, это. ещё Обслужишь, живой, нормально, мне кажется, будет. Да. Побегает он. Он же не это. Не раздолбанный. ж. Втулка не расплавилась. М. Ну вот еще чуть-чуть бы. И он расплавилась. расплавился бы, да. Но он грелся. Ему Он бы- уже потому что без маски совсем. И она, видать, ездила уже все. Ну, как бы. Короче, это Карабас, мне кажется, у него пробег нормальный. К сотке, даже больше сотки, наверное, она Ну, пошла. ходили, да, неплохо. Да. Ходили. Так что сейчас Макс смажет и все будет нормально. Ну так, главное, что рабочее, что было. Так что скоро этот шаттл поедет у нас. Такие дела вот. Ладно, что, сейчас скоро будем втыкать коробку. Сейчас Макс обслужит. Да, служу. Все будет хорошо. Приду, поснимаю еще. Что ты там будешь, как обслуживать. Тоже интересно. Нет, Тоже? это- А? Топливо у нас где? Бенз там, Там же, да? да. Есть. Помой его нормально. Щеточка здесь. Вон здесь, ну. Корыто специальное купил даже для таких случаев. Чтоб все чистенько было, но. Чем будем? LMX набивать будем? Да LMX набьем, ну. Блюшка или LMX. LMX лучше будет. Кастрелом? может? Но кастролом, ну. Кастрелом, да. А у нас второго шприца нету? Не, Случайно. такого нету. Все попереломалось. Ну ладно. Снимаю на телефон Макса. Что там? Подшипник у нас очень сухой. Вообще напрочь. Ну да, он сухенький. Вообще там даже смазки нет. Ну, Он сухой. Высох конкретно. капитально. Здесь тоже такая А же. тут пластилин, смотри. Он как пластилин. Ну. Ну, щас Тут вы- еще пока не открыл. Надо тоже сальник аккуратно открыть. Мгм. Чтобы не повредить. Все, сейчас мы его помоем, смажем. И он вообще как новенький будет. Не очень. Так что, ребята, с группы, смотрите, что с вашими подшипниками, в Родная принципе. смазка. Да, вот сейчас вот мы эту машину сделаем, буквально будет то же самое, что техническое обслуживание подшипника, да? Да. Вот сняли коробку, типа, хотя это контрактная просто Ну, приехала. сказали около 30 с чем-то Да. тысяч, да, пробег у него? Да. Но Ну это не 30 тысяч. Это что Не это? может быть, на 30-ке такого не может быть никак. Это к сотке она стопудово прошла, эта коробка. Так что вот такие дела, ребята. Приезжайте. Здесь вообще, наверное, Обслуживать надо подшипник обязательно. Вот этот подшипник уже подходил к своему концу, да? Можно сказать. Да? Он бы сразу бы накрылся. Да. Ну все, что, сейчас мы его обслужим, покажем, как это сделаем. И, в принципе, это вот техническое ТО подшипника у нас сейчас произойдет конкретно. Сняли коробку, поставили, смазали. Все. Вот. Как так? Так, обдуваю корзину. Вот смотрите, что с ним будет. Как? Пыли. Пыли, видал? Сколько пыли ебашит. Жестко. Ебать. Видишь как. Контрактная корзина. Вся в пыли. Ну, в общем, не отсняли мы, как Макс сделал обслуживание.
Я тут приусом занимался, приехал к нам приус на раскоксовку, короче, собирается. Ну там реально хон живой, раскоксовать его реально, но очень сильно закоксованный. Потом скоро видео выйдет, мы покажем, как мы будем раскоксовочку ему делать. Ну а так что, не шумит уже? Нормальный? Слушай, Ну, нормально же. вообще. Это. Ну это диск шелестит. Да. Угу. Так он вообще. Короче, Макс набил LMX-овской смазкой подшипник. Сейчас попробовали его на воздухе, да? Спокойно поднимается, опускается, вообще никаких проблем, да? Да. Все муфты работают. Так что откалибруется, вообще классно будет все. Сейчас будем втыкать коробочку. Думаю, завтра, наверное, Макс соберет этот шаттл. И под вечер мы, скорее всего, уже его завтра испытаем. Ну, главное, чтобы у нас все срослось. По прошивкам. Ну, прошивка, ничего страшного, прошьем. Если что-то не подойдет. Ну, коробка один в один такая же, по идее. Ну да, по цифрам вроде Мгм. совпадает. Так что все должно быть четко. Что там, остаточное что-то? Ну да, чтобы это. Ну, чтобы мозг себе не парить, нахуй. Мгм. Если там что-то потекло, блядь, или еще что-нибудь. Ну-ну. Нахуй. Ну. Сейчас Макс проверил, нам его тоже испытал на этом, да? Как это? На герметичность Герметичность. под шприцом. Все держит герметичность нормально вроде Ну, все. герметично под тормозухой D4. Угу. Давишь, он выходит. Угу. Под давлением стоит. Втулка фук выходит. Ну, четная. И нечетная тоже так же. Угу. Все нормально. Короче. Косу эту надо отстегнуть старую. Они, видать, так отрезали ее тупо просто с контракта. Да, тупо, я говорю. Ну, вообще не парятся, да, ребята? Ни разу. Закатываем мы коробочку. Вот, все центрую. Коробка уже на Фоксе, на домкрате, на тележке подъехала. Чё? Здесь нормально. Сейчас я с той стороны буду. Все. Что там? Подъемники, не подъемники. Ну давай, поехали. Мы делаем это вот так. Примерно. Лифт вверх пошел. Так. Ага. Ко мне ближе от себя. Сейчас я вырублюсь. Развел аккуратненько. Лепестки взвели. Так, стопы. Ага. Все, она уже. Поближе ко мне. И оп, нормально. Центранул? Да. Все, поднимай. Погнали. Еще чуть-чуть, наверное. Оп. Так, да? Так. Стопы, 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 стопы. Главное, чтобы она лонжерон прошла. Пластмасской не уперлась. Понял. Ага. Так. Здесь вроде нормально. Все, поднимай потихоньку. Ага. Вот что-то уперло. Да? Стопы. Смотри там наверху, что там она. Нормально проходит. Чё? Коробочка на месте у нас. Стоит, родная. Все. Макс 2 болта зафиксировал уже. Так вот. Завтра протянем ее. Подушку поставим. Балку собираем. И все. Будем калибровать. Масла заливать будем. Короче, прикольно. Такие дела. Чё, как, нормально? Тянется? Да. Малек. Подтяжка. Всех приветствую, ребята. От Владивостока до Калининграда.
Смотрите канал, хорошо. Даже некоторые звонят уже подписчики. Ну, прикольно как бы. Знакомимся, общаемся. Так вот. В общем, собрали мы шаттла. Поставили коробочку. Вот Макс сегодня все закончил. Поставил коробку. Вот такой у нас шаттл. Сейчас будем... Ну, то есть сейчас уже залиты уже все жидкостя, масла. Сейчас будем производить калибровочку. Сейчас накинем аккумулятор. Макс аккумулятор уже несет. И, в принципе, будем пробовать. Калибровку заводить, пробовать. Поехать и все такое. Вот. Коробка, еще раз повторяю, пришла у нас с Владивостока. Клиент отдал за нее 150к. Вот. Она у нас уже со сцеплением была, со всеми делами. Ну, по пробегу, судя по подшипнику, ей больше, чем 100 тысяч километров. Ну, сотка где-то, к сотке ближе. По заявленному 40 с копейкой. Ну, или 40-60 тысяч, да? Сказал он. Типа, что он сказал? 40-60? Не, он сказал около 30. Около 30 тысяч, да? Ну, это неправда, там подшипник вообще жестко был. Как пластилин, в общем. Макс его весь обслужил. Сейчас установил коробочку. Будем пробовать. Такие вот дела. Вот. Что там, никак? Зацепить не можешь? Это этот шаттл поедет. Полетит. Чё? Все? Металлово дал? Ноутбук подключаю. Ой, поехали. Поехали, ребята. Ключик ему дадим. О, свет вырубаем. Печка вырубаем. Так, в ХДС-ку заходить надо. А машина какого года у нас? Процесс калибровки шаттла. Пробег у нас 301 тысяча на этом шаттле. Представляете? Она отходила, это родная коробка, 301 тысячу километров. И тут говорить о ненадежности Honda, я думаю, уже не стоит. Так как 301 тысяча пробега показала, что какая-то надежный автомобиль. И то, что она ездила еще с весны без масла, это очень, в сути, говорит о том, что коробка очень даже надежная, по сути. Вот. Представляешь, она даже программу не попросила, да? Не, ничего не Всё попросил. сразу. Ну, потому что родная коробка. Ничего не просит, ни прошивок, ничего. То есть спокойно подключили, и все работает. Контрактная коробка. Так, все. Первое у нас успешно. Сейчас выйдем. Удалим подкод. Так. А, коды не обнаружены. Так, сейчас второй этап пойдет у нас. Проверка заполнения муфты. Проверка заполнения муфты. Что, все? Пошла? Жара. Накачку пошла делать. Так что, ребята, кто боится Хонд, не бойтесь их. В принципе, все бывает, но просто не своевременно. Этот автомобиль не обслуживали, поэтому как бы так. Что пишет? Неверные условия. Убедитесь, что соблюден следующие условия, затем повторите попытку. Смотри характеристику усиления муфты. Пробуем пройти. Короче, первый этап проходит, второй нет, третий нет. А вот характеристику зажимного усиления успешно проходит. И вот как ты говоришь, пошел я на этот пункт, он у меня запустил двигатель. Двигатель работает, сейчас нагреется. Будем думать, что. Ну, посмотрим, пройдет, не пройдет. Вот смотри, сейчас работает на этапе синхронизации. Короче, вот этап проходим какой.
последовательность обучения синхронизации. Сейчас ждем 5 минут. Ну, буквально 20. Сейчас еще минуты 4. И посмотрим, пройдет она или не пройдет. Как-то так. 3 часа сегодня потратили. Даже больше, 4 часа мы потратили. Очень сильно тяжело калибруется тачка. Короче, мы причину узнали почему. Но мы этого никому не скажем. Фиг вам. Только за деньги. О, за деньги, да? Я скажу. Только за большие деньги. Не маленькие, явно. Короче, жесткая. Ну, проблема на самом деле в очень большой мелочевке по электрике. Вот. Опять же нас подвела электрика. Как и с первым шаттлом была электрика. И, в общем-то, вот такая вот байда, ребятки. А сейчас она калибруется. Сейчас она поедет. Воевали мы с Хондой, короче. Сейчас последний этап калибровки проходит. Сейчас мы еще динамику сделаем, поедем покатаемся на ней. Калибранем ротор. Ну и на этом все. Будем завтра отдавать тачку. Так что вот такие дела, ребята. Вот такая у нас война с Хондой была. Шаттл. Вы представьте себе, он 301 тысячу прошел. 301 369 километров эта машина пробежала. Это же вообще жесть. И только тогда у нее сломался подшипник. Ну, расплавилась эта втулка, короче. И вот привезли мне ее на эвакуаторе. Люди заказали сами коробку. За 150 тысяч купили коробку. И мы ее воткнули сюда. С очень большим трудом. Вот. Ну, с трудом каким. Коробку мы легко воткнули, а в какой-то мелочевке мы разобраться как бы. Кое-как разобрались. Оказалось, дело вообще мелочь. Вот такие дела. Ну, сделали. Нормально. Все, делаем последнюю калибровочку. Это у нас динамическая калибровка. Да, вот она. Да. Сейчас мы прокатимся. Двигаемся. Все ночью спят, а мы ночью работаем. Потому что мы разбирались сегодня с такой проблемой. С такой проблемой. День и ночь. Пашем. Что делать? Максон вообще красава. День разобрал, день собрал. Ну, Женька тоже. Этого шаттла, своё. этого шаттла мы победили. Ну. Фактически сейчас еще последняя калибровка и все. Вот на вторую переключился. Все, еду на второй. Потихонечку, не переключаемся. Сейчас она у нас калибранется. Как запикает, так все. Вот, на заправочке. Что у нас там? Последний этап прошел, нет? Да, все прошло. Все отлично. Сейчас Ждем. Сейчас подождем. Еще не сказал, что отлично. Ну, сейчас Когда успешно будет, тогда успешно да. будет. Это качество муфты переключения пишет. Сейчас ротор Всё. еще калибранем и все. Все успешно. И теперь калибранем мы ротор. Да. Двигатель плохо работает. И нам надо бы дроссельную заслонку. Сейчас обучим, приедем. Она уже обучилась, я думаю. Но мы ее обучим заново. Ну, его как бы обнулить. Все, ротор калибранули. Все. Обучилась. Смотрим результаты. Вот. Все завершено. Все пройдено. Все пройдено. И первые, и Даже волы, и все. Даже первое переключение. Да, все полностью, Конечно. все калибровочки. Мгм. Вот это вот 9, 8 не должна быть, потому что Мгм. у него нет этих передач Мгм. у шаттла. Так, ребята, Даже а мы поехали домой на ЕВшке уже. Все, тачка поехала, ребята. С эвакуатора до нашего ремонта прошло сколько? Ну, неделя, да? Больше? Да, ну, мы ждали просто коробку. Мы просто ждали коробку, да. На, Макс, поснимай. Большую запчасть ждали. Вот так тачка бомба. Сейчас у нас все работает. Так, ну все, поехали. Переключается нормально. Четко. Ревет. Масло свежее залито.
свежим маслом. Ну, считай, это как её, смазочка свеженькая, вообще четенькая сейчас будет. Она ходить и ходить будет. 100 тысяч километров, она спокойно. Так что, ребята, приезжайте к нам на обслуживание выжимного подшипника. Выжимной подшипник — это, в принципе, все то же самое надо. Но прежде чем его делать, надо, чтобы машина была полностью исправной. Надо четко смотреть. Чтобы проблем по электрике не было. Потому что сегодня вот мы заколебались с этим шаттлом. У него проблемы по электрике есть. Ну, были. И из-за этой мелочуги мы не могли его откалибровать. Вот такие вот дела. Вот такие машинки. И это, ты не знаешь, какие могут быть с ней проблемы. Разбираемся уже в ходе. Ну, так машина едет. уже Едет всё огненно, хорошо. да? Все нормально переключает, все. Сейчас Мягкий. мы что делаем? Сейчас мы калибранем последним этапом эту заслонку, обучим. Ну. Сбросим ее на ноль, обучим ее и ставим броню. И завтра будем отдавать клиенту автомобиль. На этом, в принципе, все. Ходовка еще так ничего вроде, да? Не, ходовочка вроде ничего не брякает даже, слушай. Да. Ну, у Вообще него... нормально. Слушай, братан, я думаю, ну тебе удобно тут? Нормально, да? Шаровые у него более-менее нормальные, Или линки Новый нормальные. гараж загнать. Гараж, а куда ты? Не, в чё? новый гараж можно загнать. Да мне без разницы. Тебе неудобно здесь? Вообще по барабану. Ну давай тут. Так. Все? Приехали. Все. Приехали. Сейчас будем тачку поменять. Приехали в сервис. Вот такие, ребята, бывают сюрпризы с этими автомобилями. Вот. В общем-то, даже вот вроде бы простая задача поставить контрактную коробку. А не все так просто. Бывает. Бывают мелочуги, которые не дают калибровать автомобиль. Вот. Ну, мы его откалибровали. Сегодня разобрались с причиной. Сейчас как бы мы эту тачку ставим на нее броню. Вот броня от него стоит. Вот она. И все, завтра отдадим хозяину автомобиль. Как бы человек деньги заплатил, все. Вперед мы взяли денежку, ну и сделали машину. Нормально сделали. Теперь она будет ездить. Такие вот дела. Ну а так, приезжайте. Выжимной подшипник мы вам спокойно теперь уже. Мы знаем, что японский нормальный оригинальный подшипник, мы его нормально обслужим. Вот, проблем с этим нет. Другое дело, проблема поставить китайский подшипник. Там нюансов очень много. И с китайцем будет уже проблем много. Это не так просто сделать. Бывают разные китайские подшипники. Все они буквально с браком. Все они бракованные. 50 на 50, что он вообще заработает. Но тем не менее, можно пробовать. Все равно втыкать их. Я думаю, все возможно. Все, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Он Максон там уже домкрасит. Сейчас поставит датчик, и на этом все.